Представляем вам вытяжку Cascada Trio, одну из самых стильных и популярных вытяжек. Данная вытяжка представлена в модификациях на 60 и 90 см. Модель выпускается в белом, бежевом и черном цвете. Далее рассмотрим модель Cascada Trio на 60 см в черном цвете. Модель производит яркое впечатление и имеет неоспоримые преимущества простоты управления и продуманного до мелочей дизайна, где алюминиевый жироулавливающий фильтр скрыт за каскадом прочных тонированных стекол, что позволяет сохранять эстетичный вид вытяжки долгие годы ее использования. Вытяжка оснащена удобным кнопочным трехскоростным управлением. Мощность электродвигателя данной вытяжки составляет 180 Вт. Модель оснащена высококачественной итальянской турбиной производительностью 620 кубических метров в час, что позволяет применять вытяжку на кухнях большой площади и эффективно очищать воздух. При производстве данной вытяжки используются подшипники высокого скольжения, высококачественные материалы и детали, благодаря которым удалось добиться низкого уровня шума 54 дБ на максимальной скорости. Модель оснащена двумя галогенными лампами, обеспечивающими дополнительный комфорт и уют на кухне. Наклонная вытяжка монтируется на стену над поверхностью плиты. Все вытяжки Mountfield являются двухрежимными. На ваш выбор можно сделать отвод в вентиляционное отверстие или использовать сменный угольный фильтр. Декоративные раздвижные телескопические короба позволяют выбрать оптимальную высоту для скрытого монтажа при любом варианте использования. Вытяжки представленной серии изготовлены в Европе из лучших комплектующих ведущих поставщиков. Важной особенностью данной модели является ее низкая цена по сравнению с аналогичными моделями у других производителей. Данную вытяжку мы предлагаем дополнить следующими видами варочных поверхностей и духовых шкафов. У нас очень большой выбор моделей, и вы можете также сами составить свой комплект техники, предварительно выбрав их из каталога.